السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит, по милости Всевышнего Аллаха, в общине увеличивается тенденция посвящать своих детей служению религии. Ежедневно я получаю письма от родителей с просьбой об этом. В некоторые дни количество этих писем достигает 20-25. В них родители просят меня принять их детей еще до их рождения в движение Вакф-и-Нау. Когда четвертый халиф обетованного Мессии, да будет милостив к нему Аллах, основал это движение, оно не было постоянным, а затем он сделал его постоянным. И члены общины, и особенно матери общины, в каждой стране откликнулись на этот призыв и ответили на него «Лаббейк» – «Слушаем и повинуемся». 12-13 лет назад, когда я обратил внимание общины к этому движению, общее количество вакфинино, количество детей, которых родители посвятили служению религии до их рождения, составляло более 28 тысяч. А теперь, по милости Всевышнего Аллаха, это количество достигло около 61 тысячи, из которых более 36 тысяч мальчики и остальные девочки. То есть в общине постепенно увеличивается тенденция посвящения своих детей еще до их рождения в это движение. Но обязанности родителей не заканчиваются только предложением своих детей в это движение, а напротив, они становятся больше, чем были раньше. Несомненно, обязанность по воспитанию ахмадийского ребенка возложена на родителей. И родители желают своему ребенку самого лучшего. Они хотят дать ему светское образование и хотят хорошо воспитать его. Если родители сами любят религию, то они хотят дать ему также и религиозное образование. Но вы должны помнить о том, что каждый ребенок общины, и особенно ребенок Вакфино, является ребенком, врученным общине в качестве аманата, воспитать которого и сделать его лучшим членом общины и общества является обязанностью родителей. Воспитывать детей Вакфино
и уделить особое внимание их религиозному и светскому образованию, и затем, подготовив их наилучшим образом, передать их для служения общине, является обязанностью родителей, потому что они еще до их рождения обещают, что кем бы ни родился их ребенок, мальчиком или девочкой, они прилагают его для служения Богу ради религии Всевышнего Аллаха, ради выполнения миссии искренне и самозабвенно любящего святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, который является миссией распространения наставления и который является миссией распространения исламского учения по всему миру и миссией, которая обращает внимание людей всего мира к выполнению своих обязанностей по отношению ко Всевышнему Богу и своих обязанностей по отношению друг к другу. Поэтому это не является обыкновенной обязанностью. Когда родители, и особенно матери, еще до рождения своего будущего ребенка, давая обещание Всевышнему Аллаху, предлагают своего ребенка служению религии и пишут халифу времени, что мы, подобно матери Марии, давая обещание Всевышнему Аллаху, предлагаем этого своего ребенка в движение вакфино, говоря: «О, владыка мой, я обетовала тебе то, что в чреве моем, свободным от всего мирского. Прими же от меня. Воистину, ты и есть всеслышащий, всезнающий». То есть они как бы говорят: «О мой владыка, я предлагаю то, что находится в моем чреве. Я не знаю, кто этот ребенок, мальчик или девочка, но я желаю и молюсь о том, чтобы мой ребенок стал слугой веры. Прими же мое желание и мольбу. Ты знаешь, что эта мольба является голосом моего сердца». Таким бывает и должно быть желание матерей, которые хотят посвятить своего ребенка служению религии еще до его рождения. И отцы тоже должны обладать таким желанием. Поэтому, когда мать молится о том, чтобы ее ребенок был принят в движение вакфино, она должна помнить о тех обязанностях, которые в случае принятия ее мольбы, поскольку на нее будут возложены определенные обязанности, и это же касается и отцов, поскольку ребенок предлагается в движение вакфино согласием матери и отца. Всевышний Аллах привел эту мольбу в Священном Коране не для того, чтобы просто рассказать о каком-то событии из давнего прошлого, а напротив, Он сделал это по той причине, что эта мольба настолько понравилась Всевышнему Аллаху, что Он сохранил ее в Священном Коране с той целью, чтобы будущие матери, молясь за своих детей, воспитывали их таким образом, чтобы они были готовы к мгновенным пожертвованиям ради религии. И хотя любой верующий обещает отдавать предпочтение вере перед миром, но те, кто предлагает себя в движение вакфино, должны достичь в этом самого высокого уровня. Поэтому, когда родители напоминают своему ребенку с самого его детства, что он является вакфино, и что они посвятили его служению религии, и это должно быть целью его жизни, и вместе с этим они будут молиться за него, то в этом случае дети будут расти с мыслями о том, что они должны служить вере, а не расти с мыслями о том, что они должны стать бизнесменами или стать спортсменом, или выбрать ту или иную профессию, а напротив, они будут говорить: «Я являюсь вакфино, пусть община и халиф времени скажут мне, какую профессию я должен выбрать ради служения религии». То обещание, которое дала моя мать, и те мольбы, с которыми моя мать обращалась к Аллаху до моего рождения, и затем она воспитала меня таким образом, что я вместо мира
желаю служить религии. И это является моим счастьем, что Всевышний Аллах услышал мольбы моей матери и даровал плоды стараниям моей матери, которые она предложила ради моего воспитания. इस सोच के साथ परवान नहीं चढ़ेंगे कि हमने बिजनेसमैन बनना है, हमने खिलाड़ी बनना है, हमने फलां शोबे में जाना है। А теперь я предлагаю себя только для служения религии, तो ये सवाल безо всякой мирской алчности и желаний. कितना हूँ, मुझे जमात बताए Детям в Акфино в возрасте 15 лет необходимо подтвердить свое посвящение. Я дал назидание руководителям отделения в Акфино, जो अहद मेरी माँ ने чтобы дети в Акфинино в возрасте 15 лет в письменной форме написали, хотят ли они продолжать свое посвящение. मांगी थी और फिर मेरी तरबियत ऐसे रंग में की Затем в возрасте 20-21 года, когда они получают образование, все те, кто не поступает в Ахмадийский исламский университет, должны написать подтверждение для продолжения своего посвящения. जो उसने मेरी तरबियत के लिए की, अल्लाह ताला ने फल लगाया। अब मैं बगैर किसी दुनियावी लालच Также должен написать подтверждение тот, кому мы говорим получить какое-то образование в определенной сфере деятельности. इस सोच का इजहार То есть на каждом этапе дети Вакфино должны выразить желание своего сердца оставаться в движении Вакфино. 15 साल की उम्र में करना जरूरी है। Я уже несколько раз подробно об этом рассказывал. इंतजामिया जो है Ни один ребенок в Акфино не должен думать, что если он посвятил себя служению религии, то как он сможет прожить? तौर पर उनसे लें Или в его сердце не должно появляться сомнение относительно того, каким образом он финансово будет служить своим родителям, или как он будет служить им физически. जब पढ़ाई से फारग हो जाते हैं, इन सब के लिए ज़रूरी है जो जामिया में दाखिल नहीं हुए कि वो इस बॉन्ड को दोबारा लिखें। फिर अगर किसी को ये कहा जाए कि कुछ तरबियत ले लो किसी शोबे में, तो फिर दोबारा तहरीर करें। गोया कि हर मरहले पर वक्फे नौ को Несколько дней назад состоялась моя встреча с детьми в Акфинино здесь, в Канаде. На ней один мальчик задал мне вопрос. Если мы, посвящая себя служению, все время будем служить общине, то каким образом мы сможем финансово и физически служить своим родителям? किसी वक्फे नौ बच्चे की ये सोच नहीं होनी Возникновение этого вопроса свидетельствует о том, что родители с самого детства не напоминали своим детям в Аквинино, что они посвятили их служению религии, и они являются аманатом общины, но пока временно находятся у родителей. माली खिदमत किस तरह करेंगे। В то время как другие братья и сестры будут служить родителям, ты должен предложить себя халифу времени и жить согласно его повелениям. मेरी यहाँ वक्फे नौ के साथ क्लास थी। Слово «мухараран», свободным от всего мирского, в мольбе матери Хазрат Марьям означает то, что я отдалила этого ребенка от всяких мирских обязанностей. И она молилась о том, чтобы этот ребенок отдавал предпочтение религии перед миром. ये सवाल पैदा होना Поэтому я всем родителям говорю то, что только получение детьми названия Вакфино недостаточно, а напротив, посвящение жизни и служению религии является очень важной обязанностью. И в первую очередь родителей, пока ребенок не достигнет еще зрелости. दूसरे बहन भाई हमारी खिदमत कर लेंगे। तुमने सिर्फ अपने आप को खलीफा वक्त के को पेश कर देना है और उसके हुक्मों के मुताबिक चलाना है। हज़रत मरियम की वालदा की दुआ में जो लफ्ज़ मुहर्ररन इस्तेमाल हुआ है, उसका यही मतलब है कि मैंने इस बच्चे को दुनियावी जिम्मेदारियों से बिल्कुल अलहदा किया और मेरी दुआ है
कि खालिसतन दीन की जिम्मेदारी ही उसकी तरजीह हो जाए А после этого эта обязанность возлагается на самих юношей и девушек. और बापों से सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि वक्फ नौ का Некоторые юноши и девушки, получив светское образование, проявляя большое желание, предлагают себя для служения общине. Но потом возникают такие примеры, когда они оставляют это служение, мотивируя это тем, что они не могут прожить на те деньги, которые предлагает им община. बाज लड़के लड़कियां Ради достижения большой цели приходится жертвовать и терпеть затруднения. बड़ा जोश दिखाते हैं Поэтому, если с детства закладывают в уме детей вакфенино, что нет ничего более важного, чем посвящение жизни служению религии, छोड़ जाते हैं то вместо того, чтобы думать о том, что в то время как мой однокурсник, получив такое же образование, как я, зарабатывает многие тысячи, я за месяц не получаю той зарплаты, которую он получает за один день, они должны думать: положение, дарованное мне Всевышним Богом, намного выше мирского богатства. वाकफीन के दिमागों में बैठा दी जाए Они всегда должны помнить наставления святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, относительно мирского богатства, что для обретения спокойствия смотрите на тех, кто ниже вас, а относительно духовности смотрите на того, кто выше вас, чтобы вы стремились увеличить свою духовность, вместо того, чтобы стремиться увеличить мирские богатства. ये सोच होनी चाहिए कि जो मुकाम Поэтому те дети вакфенино, которые завершили свое образование, вместо того, чтобы улучшать свое финансовое состояние, должны улучшать свое духовное состояние. कि दुनियावी मालो असबाब के लिहाज से Хазрат обетованный Мессия мир ему ожидает от каждого мусульманина Ахмади, чтобы его духовный уровень был высоким. ताकि मादी दौड़ में И особенно это относится к тому, кого родители еще до его рождения посвятили служению религии и молились за него. जो वाकफीन नौ लड़के Насколько же высоким должен быть их духовный уровень? Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «Я считаю своей обязанностью завещать своей общине, и затем это является выбором каждого, прислушается он к этому или нет, что если кто-либо желает спасения и чистой вечной жизни, то он должен посвятить свою жизнь служению Всевышнему Аллаху. И каждый должен стараться и заботиться о том, чтобы обрести это положение и статус, чтобы он мог сказать: моя жизнь и моя смерть, и мои пожертвования, и мои молитвы, все они ради Аллаха». И будучи по духу близким Аврааму, мир ему, он мог произнести: «Покорился я владыке миров». Далее он изрекает: मैं अपना फर्ज समझता हूँ कि अपनी जमात को वसी «Пока человек не растворится в Боге и не умирает в Боге, он не может обрести новую жизнь. Поэтому вы, связанные со мной, посмотрите на то, что я посвящаю своей жизни служению Богу, и я считаю эту целью своей жизни. Затем вы посмотрите на себя, сколько среди вас тех, кто выбирает это целью своей жизни, и сколько из вас тех, кто любит посвятить свою жизнь служению Богу. इस कोशिश और फिक्र में लग जावे Поэтому дети вакфенино должны стараться обрести это высокое положение. कि मेरी जिंदगी मेरी मौत Другие люди тоже посвящают свою жизнь вере. И это является правдой, что каждый не может полностью посвятить свою жизнь служению религии. И Всевышний Аллах сказал, что из вас должна быть одна группа людей, которые обрели религиозные знания, и потом они передали их другим людям. इंसान खुदा में खोया नहीं जाता खुदा में होकर नहीं मरता वो नई जिंदगी नहीं पा सकता बस तुम जो मेरे साथ ताल्लुक रखते हो तुम देखते हो कि खुदा के लिए जिंदगी का वक्फ मैं अपनी जिंदगी की असल और गर्ज समझता हूँ यही बुनियाद है और यही मकसद है फिर तुम अपने अंदर देखो कि तुम में से कितने हैं जो मेरे इस फेल को अपने लिए पसंद करते और खुदा के लिए ज़िंदगी
वक्फ करने को अजीज रखते हैं। बस वाकफीन नौ को आम अहमदी से बुलंद होकर ये मुकाम हासिल करने की कोशिश करनी चाहिए। दूसरे भी वक्फ करते हैं। Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал, что, занимаясь мирскими делами, вы должны отдавать предпочтение вере и богобоязненности. И дети вакфино должны увеличивать свой уровень довольствования малым и должны увеличивать уровень своей жертвенности. Они не должны думать о том, что если их финансовое положение будет слабым, то их братья и сестры будут считать их ниже себя, или о том, что их родители не будут уделять им такого внимания, которое они уделяют другим. Самое главное это то, что родители никогда не должны думать, что их дети вакфинино ниже других детей. Уровень и статус детей вакфинино очень высокий. Но дети вакфинино должны считать себя самыми искренними Божьими слугами в мире. С одной стороны, дети вакфинино должны увеличивать уровень своей жертвенности, а с другой стороны, они должны увеличивать уровни своего поклонения и должны увеличивать уровни своей преданности. И они должны постараться использовать все свои способности для выполнения обещания своих родителей. И они должны постараться действовать ради чести веры, и в этом случае Всевышний Аллах дарует им вознаграждение, и Он никого не оставляет без вознаграждения. Хазрат обетованный Мессия мир ему, назидая однажды свою общину относительно выполнения своего обещания с преданностью, сказал, что Всевышний Аллах по той причине похвалил Хазрата Авраама, мир ему, в Священном Коране, что, как он сказал, и Авраама, который был верен. Поэтому выполнение обета не является какой-то обыкновенной вещью, и особенно это относится к обещанию о посвящении своей жизни служению религии, о котором мы уже слышали, наполненные болью слова обетованного Мессии, мир ему. Но насколько великим является обещание о посвящении своей жизни служению религии. Мы можем создать духовное преобразование в мире в том случае, если каждый вакфино, и юноша, и девушка будут с преданностью выполнять это обещание. Некоторые молодые пары на встрече со мной говорят: «Я и моя жена являемся вакфино, и наш ребенок тоже вакфино». Или один из них говорит, что он вакфино, и их ребенок вакфино. Это очень похвальное дело, но это принесет пользу общине только тогда, когда вы с преданностью будете выполнять обещания своего посвящения. Хазрат обетованный Мессия мир ему в другом месте еще более ясно раскрыл тему преданности Хазрата Авраама мир ему. Он изрек: путь приближения ко Всевышнему Аллаху состоит в том, чтобы ради Бога проявить правдивость. По этой причине Хазрат Авраам мир ему обрел приближение к Богу. Поэтому Всевышний Аллах изрекает и Авраама, который был верен. Для проявления преданности, правдивости и искренности ради Всевышнего Аллаха требуется как бы умереть для этого мира. Пока человек не готов отказаться от великолепия и всех наслаждений этого мира, и пока человек ради Всевышнего Бога не готов перенести всякое унижение и затруднение, это качество не может создаться в нем. Идолопоклонство состоит не только в том, чтобы поклоняться дереву или камню. Более того, любая вещь, которая препятствует человеку приблизиться ко Всевышнему Аллаху и считается им выше его, является его идолом.
И в человеке содержится так много идолов, что он не знает, что он поклоняется идолам. Хазур поясняет, в наше время для кого-то сериалы стали идолом, а для кого-то интернет стал идолом, а для кого-то мирские богатства стали идолом, а для кого-то его желания стали его идолом. Но, как сказал Хазрат обетованный Мессией мир ему, человек даже не знает, что он поклоняется этим идолам. Затем обетованный Мессия мир ему изрекает, пока человек полностью не растворяется во Всевышнем Боге и не готов претерпеть любую беду на его пути, в нем очень трудно создать свет преданности и правдивости. Далее он изрекает, этот титул был дарован Хазрату Аврааму мир ему не просто так, а в то время, когда он, будучи готовым пожертвовать своим сыном, услышал слова и Авраама, который был верен завету. Всевышний Аллах желает от нас действий, и Он радуется жертвенным действиям. А жертвенные действия совершаются с болью. То есть для совершения добрых деяний и деяний, радующих Всевышнего Аллаха, для человека необходимы пожертвования и готовность быть подвергнутым страданиям и затруднениям на пути Аллаха. И хотя после совершения жертвенных действий человек претерпевает боль, он не всегда пребывает в боли. Затем обетованный Мессия мир ему сказал, когда человек готов ради Бога претерпеть боль, то Всевышний Бог не оставляет его долго пребывающим в боли. Когда Хазрат Авраам мир ему для выполнения повеления Всевышнего Аллаха хотел пожертвовать своим сыном и был полностью готов к этому, Всевышний Аллах спас его сына. Таким образом, и жизнь его сына была спасена, и отец был спасен от той боли, которую он испытал бы, если он пожертвовал своим сыном. Затем Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал, Хазрат Авраам был брошен в огонь, но это не имело для него никаких последствий. Потом он сказал, если человек готов на пути Всевышнего Аллаха претерпеть любые мучения, то Всевышний Аллах спасает его от всех мучений. Это тот уровень жертвенности, который представил перед нами Хазрат обетованный Мессия мир ему, чтобы мы могли обрести любовь Всевышнего Аллаха и Его милости. И Он ожидал от нас, что мы обретем этот уровень. Не только ребенок в Акфино должен стараться обрести этот уровень, но и каждый, посвятивший свою жизнь служению, должен помнить, что до тех пор, пока не увеличивается уровень нашей жертвенности, наши притязания о посвящении жизни служению и религии будут голословны. Некоторые матери мне говорят, мы переселились в Канаду, а наш сын, миссионер, работает в Пакистане, пригласите его сюда и дайте ему работу где-то здесь, в Канаде. Когда вы посвятили своего ребенка служению религии, то какие могут быть после этого требования и желания? Время желаний уже закончилось. Как я уже сказал, тенденция посвящать своих детей в движение Вакф-Ино увеличивается. И это хорошо. Но эта тенденция должна увеличиваться только ради Всевышнего Аллаха
И по причине изменения своих обстоятельств вы не должны стать слабыми в выполнении своих обещаний или стать нарушающими их. Хазрат, обетованный Мессией мир ему, сказал: невозможно принести пожертвование без боли и мучения. Если ваши обстоятельства изменились, то терпите. Как сказал Хазрат, обетованный Мессией мир ему, когда человек готов принести любое пожертвование ради Бога, то Всевышний Аллах вознаграждает его и не оставляет его без награды. Дай Всевышний Аллах, чтобы все дети Вакф-и-Нино и их родители, понимая суть посвящения, выполнили свои обещания и повышали уровни своей преданности. Сейчас я хочу обратить внимание членов общины к правилам и программе действий для детей Вакф-и-Нино и коротко рассказать об этом. В умах некоторых детей Вакф-и-Нино есть недопонимание. Они считают, что, посвящая свою жизнь служению религии, они стали какими-то особенными. Несомненно, что они получили особый статус, но из-за этого к ним не будет какого-то особенного отношения. Напротив, из-за этой особенности им надо будет повышать уровень своей жертвенности. Некоторые люди вкладывают в умы своих детей Вакф-и-Нино представление о том, что они являются очень особенными детьми. И в результате этого, когда эти дети вырастают, в их умах остается только то, что они являются особенными. Здесь, в Канаде, я тоже слышал такие слова. Они утратили понимание сути посвящения, и всю свою жизнь они считали целью своей жизни только получение титула Вакф-и-Нино. В некоторых детях создалось понимание того, что поскольку они являются Вакф-и-Нино, то им, и юношам, и девушкам, нет необходимости принимать участие в других мероприятиях общины, кроме программ Вакф-и-Нино, потому что у них есть своя отдельная организация. Любое должностное лицо и даже глава общины являются членами своей организации, соответствующей их возрасту. Поэтому каждый юноша Вакф-и-Нино и девушка Вакф-и-Нино должны помнить, что они являются членами организаций, соответствующих их возрасту, и им необходимо принимать участие в мероприятиях этих организаций. И если дети Вакф-и-Нино не принимают участие в этих мероприятиях, то главы этих организаций должны написать мне об этом. Если ребенок Вакф-и-Нино не исправляется, то такого ребенка, мальчика или юношу, девочку или девушку, мы исключаем из движения Вакф-и-Нино. Да, если придется составлять план по проведению мероприятий общины и мероприятий движения Вакф-и-Нино, то на основе взаимопонимания назначьте такое время, чтобы члены движения Вакф-и-Нино и других организаций могли участвовать в этих мероприятиях, и у них не возникало никаких проблем. Как было сказано, они отличаются от других, но им нужно будет доказать, что они ближе других ко Всевышнему Богу. И только в этом случае они будут причислены к особенным людям. И если они больше, чем другие, будут бояться Всевышнего Бога, тогда они будут причислены к особенным людям. Если уровень их поклонения будет выше, чем у других, тогда они будут причислены к особенным людям. Если они вместе с обязательными молитвами совершают дополнительные молитвы, то в этом случае они будут названы особенными людьми. Если уровень их нравственности очень высокий, то это является признаком их особенности. Если их речь отличается от речи других, и она показывает, что они получили хорошее воспитание, и они отдают предпочтение вере перед миром в любом состоянии, то в этом случае они будут названы особенными людьми. В случае девушек Вакф-и-Нино, если их одежда и соблюдение ими хиджаба является примером правильного учения ислама, видев который другие люди гордятся исламом и говорят, что, находясь в этой атмосфере западного мира, их одежда и соблюдение хиджаба является необыкновенным примером, то в этом случае они будут названы особенными людьми.
В случае юношей Вакфино, если их глаза будут опускаться от застенчивости, тогда они будут названы особенными людьми. Если вместо того, чтобы смотреть по интернету бессмысленные программы, они тратят свое время на обретение знаний о вере, то в этом случае они будут названы особенными людьми. Если внешний вид юноши Вакфино отличается от внешнего вида других, то в этом случае они будут названы особенными людьми. Если они ежедневно декламируют священный Коран и выполняют его повеления, то в этом случае они могут быть названы особенными людьми. Если они принимают участие в мероприятиях своей организации и в мероприятиях общины больше, чем другие, то в этом случае они будут названы особенными людьми. Если они хорошо относятся к родителям и больше молятся за них, чем их братья и сестры, то это является признаком их особенностей. इंटरनेट और दूसरी चीज़ों पर लग़वियात देखने के बजाय वो वक्त दीन का इल्म हासिल करने के लिए सर्फ करने वाले हों. Если во время помолвки, вместо того, чтобы отдавать предпочтение миру, они отдают предпочтение вере и оказывают уважение всем родственникам, то в этом случае можно сказать, что они действуют исключительно согласно наставлению веры. И тогда они могут быть названы особенными людьми. Если в них есть способность терпеть больше, чем другие, и они во время ссоры, драки и смуты спасают себя от них и стараются установить мир, тогда они являются особенными людьми. Если на поле проповедования они выполняют эту обязанность, опережая всех, тогда они являются особенными людьми. Если они в повиновении халифу времени и выполнении всех его решений стоят в первых рядах, тогда они являются особенными людьми. Если они являются сильными и больше жертвуют, чем другие, то они являются особенными людьми. Если они очень искренне и ненавидят высокомерие и совершают джихад против высокомерия, то они являются особенными людьми. Если они слушают мои проповеди на спутниковом канале MTA и все другие программы с моим участием для получения от них наставления, то они, безусловно, являются особенными людьми. Если все это, нравящееся Всевышнему Аллаху, они совершают и удерживаются от тех вещей, которые не нравятся Всевышнему Аллаху, то поистине они являются особенными и даже очень особенными людьми. В ином случае между вами и другими нет никакой разницы. Родители тоже должны помнить об этом и воспитывать своих детей в соответствии с вышесказанным. Если в них есть все эти качества, то Всевышний Аллах сделал вас средством для духовного преобразования мира. А если у вас этого нет, и по этой причине мир не следует за вашими примерами, то, нарушая свое обещание и несоответствие необходимому уровню преданности, вы будете считаться среди тех, кто нарушает свои обещания и не проявляет преданности. Поэтому родители обязаны во время воспитания своих детей таким образом делать их особенными, чтобы после того, как они вырастут, эти вакфинино обрели этот особый статус.
Как я уже сказал, на разных этапах их образования община должна у них спрашивать подтверждение, их посвящение и говорить им о том, какую профессию они должны выбрать. Как я уже сказал, во время выбора профессии юношами в Аквинино они должны отдавать предпочтение обучению в Ахмадийском исламском университете и становиться миссионерами. Не только в тех странах мира, где община существует уже давно, там есть много местных общин, а по той причине, что Всевышний Аллах дарует общине возможность создавать общины в новых странах. Поэтому нам нужно много миссионеров и проповедников во многих странах. Затем нам нужны врачи для работы в наших больницах. И нам нужны врачи разных специальностей для работы в больнице в Рабе. Также нам нужны врачи для работы в больнице в Кадьяне. Если врачи не могут поехать туда отсюда, то слушающие мою проповедь в этих странах должны обратить к этому свое внимание и восполнить эту потребность во врачах, поскольку у нас мало врачей-специалистов. Нам нужны врачи-специалисты в Африке, а теперь большая больница открыта в Гватемале. Туда могут поехать врачи из Канады. Нам нужны там врачи, и эта потребность в будущем будет расти. Нам нужны врачи в Индонезии. Чем больше будет расти община, тем больше будет расти потребность во врачах. Поэтому, получив высшее образование, юноши и девушки в Аквино, которые становятся врачами, должны предлагать себя ехать туда, куда им легко ехать. Это значит, что они должны предлагать себя, и затем община отправит их в необходимое место для работы. Также нам нужны учителя для школ. И в качестве врачей и преподавателей могут работать и юноши в Аквино, и девушки в Аквино. Поэтому они должны обратить к этому свое внимание. Нам нужны архитекторы и инженеры, то есть специалисты для работы в отделении по строительству, чтобы, работая на строительстве миссионерских центров, школ, больниц и других объектов, они могли сократить расходы общины, выполняя хорошую работу за небольшие деньги. Затем нам нужен медперсонал. И некоторые в Аквинино должны выбрать эту профессию. Это те профессии, которые сейчас нужны общине. И в будущем наши потребности в соответствии с обстоятельствами будут меняться. Некоторые дети в Аквинино интересуются другими специальностями, и они спрашивают у меня разрешения учиться этим специальностям. И видя их интерес, я разрешаю им учиться, чтобы они получили высшее образование по этим специальностям. Здесь я хочу сказать студентам, чтобы они шли учиться в различные исследовательские отрасли науки. И с этим я обращаюсь к Аквинино и к другим студентам. Если бы у нас появились хорошие ученые-исследователи в разных отраслях науки, то, с одной стороны, наши мусульмане Ахмади будут учить вере других людей, и мир будет нуждаться в том, чтобы вы обучали их вере. А с другой стороны, мусульмане Ахмади будут также обучать и мирским знаниям. И люди мира также будут нуждаться в вас.
В этом случае Вакфенино будет заниматься светскими делами, но посредством своих знаний и дел их целью будет являться доказательство миру единства Всевышнего Бога и распространение веры. Дети Вакфенино могут также выбрать и другие профессии. Но главное, что поскольку они посвятили свою жизнь служению религии, им могут сказать, что они должны оставить свое светское дело и предложить себя для служения потребностям веры. И они безо всяких отговорок должны согласиться с этим. Еще одна вещь, о которой должен помнить каждый ребенок Вакфенино, состоит в том, что им разрешается заниматься светскими делами, но эти светские дела не должны отвлекать его от служения вере и препятствовать получению им религиозных знаний и отвлекать его от поклонения Всевышнему Аллаху. Напротив, его приоритетом должно быть обретение в этом высокого уровня. Чтение книг обетованного Мессии, мир ему, и его тафсира Священного Корана является необходимым для каждого ребенка Вакфенино. Отделение Вакфенино, вероятно, уже составило учебный план для юношей и девушек Вакфенино до 21 года. И в соответствии с этим они должны увеличивать свои знания. Теперь, обращаясь к родителям, я хочу сказать им, что сколько бы они ни воспитывали своих детей словами, они не могут оказать на них влияние, пока их действия не соответствуют их словам. Родителям надо показать им пример в совершении молитв. Они должны установить примеры чтения и изучения Священного Корана. Им необходимо стать примерами высокой нравственности и также обратить внимание к получению религиозных знаний. Они должны установить высокие примеры ненависти к лжи. Если кому-то из родителей ребенка Вакфенино плохо отнесся кто-то из должностных лиц общины, то он не должен плохо отзываться о должностных лицах общины и системе общины у себя дома, потому что это может плохо повлиять на его детей. Родителям необходимо как минимум слушать мои пятничные проповеди на спутниковом канале МТА. Эти мои слова относятся не только к родителям Вакфенино, но относятся к каждому мусульманину Ахмади, желающему, чтобы его потомки были связаны с системой общины, и им следует сделать свою семью ахмадийской семьей, а не делать ее светской семьей. В ином случае, следующие поколения, занимаясь мирскими делами, не только отдалятся от Ахмадията, а более того, отдалятся от Всевышнего Бога и сами испортят свою жизнь в этом мире и в мире будущем. Дай Аллах, чтобы дети Вакфенино не только были обретающими приближение ко Всевышнему Богу и следовали по пути богобоязненности, но и были спасены от позора поступков их родственников. И каждый мусульманин Ахмади стал истинным мусульманином Ахмади, о котором неоднократно назидал нас Хазрат, обетованный Мессией мир ему, чтобы мы вскоре увидели знамя истинного ислама Ахмадията, развивающимся по миру. Хазрат, обетованный Мессией мир ему, назидая нас, сказал: «Человек, совершив 1-2 поступка, думает, что он порадовал Бога, хотя так не бывает». Затем он сказал: «Повиновение является одним из сложных дел. Повиновение сподвижников было истинным повиновением, пример которого стоит перед нами». Затем он изрекает: «Повиновение является сложным делом, и тот, кто не повинуется, позорит эту общину. И повеление не бывает одним, напротив, их много. Как у рая есть много дверей, и кто-то входит в него через одну дверь, а кто-то через другую, так же и у ада тоже есть много дверей. И не должно быть так, чтобы вы закрыли одну дверь ада, а другую его дверь оставили открытой». Затем он изрекает: «Человек, принося обет верности, должен верить не только в то, что эта община истина, и благодаря этому получить благословение,
Всевышнего Аллаха не радует только вера, пока дела человека не соответствуют его вере. Если вы вошли в эту общину, то постарайтесь, чтобы вы стали добрыми и богобоязненными. Постарайтесь избавиться от совершения любого плохого деяния, сделайте свою речь мягкой, ежедневно читайте истигфар и спрашивайте прощения у Всевышнего Аллаха и возносите к Нему мольбы в своих молитвах. Пусть Всевышний Аллах дарует всем нам возможность действовать согласно всем этим назиданиям. Пусть наши потомки и мы сами будем установлены на богобоязненности и доброте и стали продолжающими миссию Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر